Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную и теплую поддержку, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон. Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему: высшие силы. Чем помогут и что от вас отведут. Смотреть мы с вами будем на ближайшие полгода. Загадайте, пожалуйста, на себя, загадайте на помощь высших сил, и пусть информация вам откроется. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, мои хорошие, давайте мы с вами начнем с того, что от вас отведут высшие силы, и перейдем на то, чем помогут. Здесь высшие силы вас отведут от страшного человека. Человек, который имеет ангельскую внешность, человек, который умеет сладко, красиво говорить, человек, который умеет в себя влюблять, и человек, который умеет все соки вытягивать из женщин. Здесь мужчина, соблазнитель, искуситель, мужчина без сердца, мужчина, который живет только лишь, как бы это сказать, своими какими-то низменными потребностями, да. Мужчина как охотник, беспринципный охотник. А у кого-то отыграется, что этот мужчина, он еще с какими-то, извините, садистскими, маниакальными наклонностями. Очень опасный тип. И этот тип, он либо уже где-то рядом с вами, либо он попытается всеми правдами и неправдами вас добиться. Мужчина, который очень красиво будет за вами ухаживать, либо уже ухаживает очень красиво. Мужчина, который... он настолько мастерски, искусно врет, он вживается как будто бы в роль, которую играет. Вот от этого мужчины вас отведут высшие силы. Здесь не просто отведут, здесь мужчину как под руки выведут из вашей жизни. А вы сразу не поймете, что это был такой вот соблазнитель, искуситель. Вы еще какое-то время будете по нем тосковать и его искать. Но высшие силы, они мудрые, они знают, что они делают. Уведут того, кто может вам сердце разбить. Уведут того, кто может вам в жизни навредить. Уведут того, кто может вам непоправимый вред причинить. Я максимально мягко пытаюсь вам это сказать, для того, чтобы вас не ранить. Но здесь какие-то ужасные вещи показаны. Кстати, у кого-то из вас отыграется, что уже мужчина пропал из вашей жизни. Уже он там не отвечает на звонки, уже он там недоступен вам. Да, может быть, даже мужчину кто-то куда-то забрал, увез, допустим, не знаю, полиция, например, его могла забрать. И вы очень сильно переживаете. Вы такая: о боже, я же влюблена, да, это же такой классный мужчина, он же такой добрый. На самом деле он злодей, и он опасный человек, опасный, понимаете? Опасный. Вы можете пинать на судьбу и говорить, что вот судьба развела меня с тем, кто мне нравился, с таким хорошим человеком. На самом деле все не так. Высшие силы мудры, высшим силам виднее, кто из нас хороший, а кто из нас плохой. Здесь показано, что мужчина, он садист, он маньяк, он садист. Вот так мне показано. И то, что он играет роль доброго и положительного паренька, который красиво ухаживает, красиво говорит и пылинки с вас сдувает, это ровным счетом ничего не значит. А маньяки, они ведь такие, они умеют втираться в доверие. И здесь вот показано, что этого мужчину просто насильно выведут из вашей жизни. Вы не станете его жертвой, либо вы уже не стали его жертвой. Только вы не сразу узнаете информацию о нем, только лишь по прошествии определенного времени. Вы поймете, какой страшный человек был рядом с вами. А когда вы об этом узнаете, вы ужаснетесь. Вы долго в себя будете приходить, понимая, с какой опасностью вы вместе находились.
А вы это обязательно узнаете. Я единственное не могу по времени вам сказать, то ли это было, то ли это происходит, то ли это произойдет. Но вы должны для себя знать, что очень опасного человека из вашей жизни выведут. Маньяка, садиста. Ну, в общем, вы поняли, да? Человек, который страшный. Он страшный человек. У него жертвы, за ним жертвы есть, понимаете? Кровавые слезы за ним есть. И этого человека из вашей жизни выведут. Либо уже вывели, либо еще выведут. Не позволят, чтобы он с вами что-то плохое сделал. Только просто жалко, что вы не сразу это поймете. Поймете только по прошествии времени. Вот. Вам будет казаться, что вам судьба не дала быть с тем, кого вы полюбили, а на самом деле судьба не дала вам быть с тем, кто мог вам ужасный вред причинить, вам и вашим близким. Так не идет. Не жалейте о тех, кого вы теряете. Высшим силам виднее. Высшие силы знают наперед. Высшие силы именно таким образом вас оберегают. Сердце вы свое точно не разобьете. Да, будет неприятно, потому что большие надежды возлагали, потому что человек себя красиво показывал, либо показал, будет показывать. Но тем не менее, этот человек очень плохой. Дальше. Еще показано, что вы не станете жертвой мошенников. Мошенники. Здесь несколько человек, они то ли какая-то группировка, то ли банда, они мошенники. И они мошенники не простые, а с опытом, со стажем. И здесь еще показано, что там все нечисто. Да? Возможно, они даже работают в связке с теми, кто призван законом людей защищать. Бывают такие случаи. Эти мошенники, они вас куда-то будут зазывать, что-то вам предлагать. Допустим, зазывать на какую-то типа якобы очень крутую работу. Предлагать вам какие-то волшебные, чудесные услуги, да, которых вообще в природе не существует. И если с этими мошенниками подписать, например, договор, то вы попадаете в какую-то кабалу, то с вас потом очень много денег будут тянуть. Вот, там все очень хитро, и эта схема, она прям очень отлаженная. Высшие силы не дадут вам подписать какие-то документы. Здесь могут происходить странные вещи мистического характера, когда вас прям останавливают от этого шага подписать какие-то мошеннические документы и стать жертвой мошенников. Вот, ничему не удивляйтесь, а наоборот, вот всякие такие мистические моменты воспринимайте как сигналы. Допустим, как пример, вам нужно ехать подписывать документы, да? А вы просыпаетесь, а у вас температура 39, вы заболели, и у вас нет сил просто встать с кровати, да, вы прям не чувствуете, что можете. Вы уже в дороге, у вас сломался каблук, либо перед вами захлопнулась дверь транспорта, да, вы не успели войти. То есть там будут действительно моменты, которые вас будут останавливать. Вот, обращайте на это внимание и не идите наперекор воле высших сил. Вас будут оберегать от мошенников. Когда эти события начнут происходить, вы все поймете. Поймете, что вас останавливают. Просто останавливают, чтобы вы чего-то не делали. Понимаете? С кем-то не общались, куда-то не шли, с кем-то документы не подписывали. Вы это все поймете. Просто не дадут. И еще отведут высшие силы от вас какого-то страшного человека, который из-за ревности способен навредить не только вам, но и себе. То ли психически неуравновешенный человек, то ли, не знаю, что-то, может быть, похуже даже, да. Здесь ревность может быть как и в отношениях между мужчиной и женщиной, и также ревность может быть, допустим, на работе. Ревнуют вас к вашим успехам, ревнуют к тому, что к вам начальник лучше относится. Человек явно с психикой проблемы, причем очень серьезные проблемы, но при этом человек как-то ухитряется не проходить лечение, да, либо установки какого-то определенного диагноза. Здесь высшие силы отведут, знаете, каким путем? Разведут вас разными дорогами. Допустим, если вы с таким человеком вместе в одном коллективе работаете, то вы явно будете переходить на другую работу. Именно вы. То человек остается, вы переходите.
Если речь идет о личных отношениях, то вы уйдете от этого человека. Вот прям поймете, что я не могу, и вас будут уводить подальше от этого человека. Но там явно либо одержимый, либо психически нездоровый человек. Человек из ревности, не зависть, наверное, ревность все-таки, да, зависть — это немножко другое чувство, способен на страшные вещи по отношению и к вам, и к себе. Может быть, не только к вам, и к себе, да, приревнует, там, пойдет, всем сделает плохо. Вот, здесь именно вас выводят из круга общения с этим человеком, либо выводят из мест, где вы можете соприкасаться с этим человеком. Но мне почему-то кажется, что это даже не личное, а именно что-то рабочее, вот рабочий момент. На работе может быть такая вот прям ревность, может быть, допустим, да, у вашей коллеги женщины роман с мужчиной-начальником, и они это скрывают, да, а этот начальник-мужчина, он вас выделяет, потому что вы грамотный специалист. И вот она начинает психовать, она начинает ревновать, она там, не знаю, достает где-нибудь яду, вот, и сами понимаете, да, на что способна. То есть вы будете куда-то уходить, вас выводят. Показано, что именно вас будут, видите, вас выводят. Так, еще что отведут? Болезнь какую-то от вас отведут. Болезнь, причем болезнь очень сложная. Сложно диагностировать, сложно лечить, практически невозможно вылечить. Это какое-то заболевание. Здесь либо у вас на самых ранних стадиях это заболевание поймают, да, когда легко можно с этим справиться. То есть случайным образом вы попадаете на рандомный, не знаю, чекап, либо у вас что-то другое там заболело, вы идете проверяться, и вам попадается хороший доктор, который определяет, что у вас начальная стадия вот этого нехорошего заболевания. Да, вы проходите лечение, вы исцеляетесь. Либо, допустим, это еще может быть как болезнь, которая возникнет, допустим, при какой-то травме. Вас просто не пустят туда, где вы можете травмироваться. Вот не пустят, не попадете. Так тоже может отыграться. И также это может быть какое-то вирусное заболевание, либо заболевание, которое передается от человека к человеку. Допустим, да что угодно может быть, да, вот мне почему-то идет венерические какие-то заболевания, не знаю, хотя на самом деле понимаю, что может быть что угодно. Допустим, не позволят вам с этим человеком быть. Вот это показано, болезни не будет, либо она будет выявлена на самых ранних этапах и будет возможность вылечиться, причем избавиться без следа. Вот так вышло. Так, теперь давайте посмотрим, чем помогут вам высшие силы. Вот здесь сразу идет, что вам помогут встать на ноги. Сейчас вы в какой-то непонятной позе вы сами пытаетесь встать на ноги, а не получается, как будто бы вас кто-то в спину бьет, либо вам просто банально сил не хватает, да, позвоночник не держит для того, чтобы встать. Высшие силы вам в этом помогут, причем помогут руками какого-то конкретного человека. Видите, вот он человек, вот она вы, на четвереньках, давайте уже говорить как есть, вы сами это видите. И человек вам помогает встать. Мало того, что поможет встать, еще и поможет вам возвыситься, потому что сам человек стоит на острове, на возвышении стоит. Это какой-то конкретный человек, мужчина, женщина, кто угодно может быть. Это посланник небес. Целью, заданием этого человека будет именно то, чтобы помог вам встать, еще и возвыситься. Здесь двойное задание. Человек даже сам может не понимать, зачем он это делает. Вот у него просто желание в сердце вам помогать, желание вас возвышать. И именно так и будет. Встать, тут не с колен, тут с четверенек, да, потому что вы руки не можете от земли оторвать. То есть совсем слабость идет, либо кто-то на вас давит, не дает вам встать. Встать и возвыситься. Это первый момент. Второй момент. Высшие силы дадут вам возможность какой-то свой талант раскрыть, проявить. И еще на этом очень хорошо заработать. Опять же, вы все у меня разные. Кто-то хорошо считает, кто-то пишет, кто-то шьет, вышивает, кто-то гадает, кто-то, может быть, в красоте разбирается, да, в бьюти-услугах. У каждого свой талант, у каждого своя способность. Высшие силы помогут вам не только раскрыть свой талант, но еще очень здорово на этом заработать, да, вот такую живую денежку заработать.
Причем, чем больше будете работать, тем больше будете зарабатывать. Тут уже как бы вам придется самим с собой договариваться, самой собой. Сколько я работаю, сколько я зарабатываю. Ну, такая возможность точно будет. Она для вас открывается, и она будет очень вполне себе комфортной, да? Без потерь, без надрывов, без каких-то дополнительных, я не знаю, там, вложений, допустим. Вы можете и при желании сделаете, еще и заработаете. Дальше. Высшие силы помогут вам нужного человека найти. Вы все разные. У кого-то желание какого-то конкретного человека найти, да, оборвалась связь, вы не знаете, где этот человек, что с этим человеком произошло. Высшие силы вам помогут. А у других отыграется, вы хотите найти настоящего друга, кто-то хочет найти настоящего спутника жизни, кто-то хочет найти хорошего, я не знаю, специалиста. Высшие силы вам в этом обязательно помогут. Ваше желание в этом плане, оно точно исполнится. Дальше. Здесь показано, что вы хотите, чтобы какой-то человек избавился от дурных привычек. Алкоголизм, может быть, азарт, может быть, пристрастие к каким-то запрещенным веществам. Все разные, да. У каждого по-своему отыграется. Высшие силы вам в этом тоже помогут. Но здесь вас ждут определенные трудности, потому что человек, кому вы хотите помочь, очень сильно запутался и сам себе не принадлежит. Скорее всего, будет сопротивляться, да, тому, чтобы вы помогали. Но если заморочиться, при помощи высших сил все получится. Человек способен исцелиться, человек способен от этого плохого избавиться. Но придется, конечно, приложить очень много усилий. Здесь не только помощь высших сил, но и ваши колоссальные усилия, вложения в этого человека, в то, чтобы избавить, исцелить этого человека. Дальше показан момент, когда то, что было закрыто, высшие силы для вас откроют. Но откроют на определенный какой-то временной промежуток. Закрытые дороги, закрытые возможности, закрытая информация, да, вот что-то закрыто, что сейчас закрыто, абсолютно недоступно. Высшие силы для вас откроют, но на определенный период времени. То есть вы должны будете успеть куда-то съездить, с кем-то поговорить, что-то получить, что-то узнать. В таком ключе показано. На время всего лишь. Дальше. С кем-то вы хотите помириться. Либо вы постоянно ссоритесь с человеком, вы хотите изменить эту ситуацию, да, чтобы жить не в ссорах, а мирно, ладно жить. Ну, либо вы уже рассорились так, что вы не общаетесь, но очень скучаете по этому человеку и хотите помириться. Здесь вам высшие силы тоже очень помогут. По крайней мере, вас будут с этим человеком постоянно вот так вот сводить, для того, чтобы вы помирились. И также, если вы постоянно ссоритесь, то высшие силы будут подкидывать вам такие задачки на двоих, когда вы вместе что-то делаете, вы объединяете усилия, вы понимаете, что вы друг другу нужны и важны, без друг друга не справитесь, да, и вы будете мириться, вы будете находить такие возможности для того, чтобы общаться без спора и без ссор. Вот хороший момент. Здесь не так, что там по лбу ударили, все, человек больше с вами не ругается, все забыл. Нет, здесь именно больше как выводят ваши отношения на новый уровень, когда вы сами понимаете с друг другом, что вы не должны ругаться. Вот когда у вас все мирно, гладко, вы успешны, у вас все хорошо, у вас там дом полная чаша, у вас там денежка приходит, начинаете ругаться, все идет по трещинами, все в минуса уходит. Вот такая помощь идет. А вот здесь показана помощь в исполнении вашей мечты, вашего желания. Чего-то вы очень сильно хотите, мечтаете об этом. И, кстати, еще какие-то усилия прилагаете на то, чтобы ваша мечта исполнилась. Но пока не получается. Либо мечта слишком далекая от вас. Здесь высшие силы помогают, они приближают эту мечту. А у кого-то так и отыграется, что мечта просто вот как с неба упадет, да, исполнится, как будто бы с неба упадет. И так можно прочитать. Но мечта ваша точно исполнится. Но вот в венце у нас показано, что высшие силы вам помогают и всегда помогали.
и будут помогать. Вы ценный человек для высших сил. Да, много испытаний вы проходили в свое время, кто-то еще до сих пор испытания проходит. Но это разные вещи. Испытания, помощь высших сил, отношения высших сил. Вы очень добрый человек, и вы себя прославили в глазах высших сил именно своими добрыми поступками. Поэтому и помощь, и защита от высших сил постоянно будет приходить в вашу жизнь. Ее будет гораздо больше, чем здесь показано на песке. Здесь в песке мы с вами загадали на самые главные события именно ближайших полугода. Вот. А так высшие силы всегда вот в курсе ваших событий, и чем могут, тем и помогают, тем и защищают. Так, мои милые, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.